Да, вас слышно. Мгм. Так, видео получится включить? Так, видео, да. Угу. Супер, вижу. Да, для тех, кто меня не знает, меня зовут Алексей, я также участвую в инвестициях в бизнес-проекты, и сегодня пообщаемся по проекту Affonin Life. С нами сегодня Сергей. Сергей, сможете нам немного поначалу рассказать о себе, о тех проектах, которые уже реализовали? Да, еще раз всем добрый вечер. Меня зовут Сергей, фамилия Васюков. Проекты до этого, которые были реализованы, называется проект «Просоветник». Эта компания занималась финансовым консалтингом. Мы организовывали форумы, семинары, а также представляли услуги по финансовому консалтингу. Чем можем гордиться? Организовывали форумы всероссийского и международного масштаба. Тематика – это деньги, инвестиции, в том числе и в Москве, и онлайн на аудиторию более Мгм. 4000 человек. Значит, и сейчас я выступаю с инвестиционным проектом Affonin Life. Вот. Мгм. Если вкратце, вот Супер. так. Как раз вкратце, да, расскажите нам о самом проекте Affonin Life. Проект Affonin Life – это коттеджный поселок камерного типа. Сейчас идет первая застройка. Это застройка 9 домов. Дальше второй этап застройки – это будет 36 домов. Это пригород Нижнего Новгорода. Еще говорят, уже как бы ты не в городе и уже в городе. Это 1,5 километра на выезде из Мгм. города. Получается локация очень интересная для покупателей. Плюс там район еще элитной застройки. То есть у Мгм. нас будет еще второй этап застройки, это прямо на берегу озера. Там будут не только жилые дома, там будут еще и глэмпинги. Люди будут отдыхать, еще и посуточно будут снимать. И плюс еще будет квартал жилой застройки. Это будет второй этап застройки. Третий этап застройки – это у нас на 72 дома, также рядом участок на 4 гектара. Это вот планы ближайшие, которые мы будем реализовывать. Мгм. А что касаемо транспортной доступности к объектам, не возникает ли там проблем? Прямо до участков проведена дорога, она асфальтирована. Плюс я смотрел стрим прошлый, да, когда Дмитрий Кузин рассказывал Мгм. в нашем районе, где мы строим наши дома, рядом, прям соседи, мы с главой администрации как раз вот населенного пункта Афонина, поэтому он добирается прекрасно, асфальт до наших участков. Мгм. Тут параллельно в чате спрашивают, первый ли это проект застройки, который вы решили запустить. Я в этом проекте выступаю как финансист и привлекаю инвестиции. Мой партнер, он занимается стройкой. Сегодня у нас как раз время такое совпало, то, что мы сейчас с командой собрались, и он сейчас здесь, Мгм. поэтому все вопросы, которые по стройке будут у вас возникать, мы с удовольствием ответим. И мой партнер, он занимается стройкой, опыт более 15 лет, есть опыт Мгм. выстраивания коттеджных поселков, также в Нижегородской области. Поэтому опыт есть и в том, и в другом. Супер. Да, коллеги, не забывайте, что вопросы вы можете, пока идет стрим, писать в любой из чатов, да, это как чат Каркаула, так и мой чат. Оттуда мы также в течение стрима их будем забирать и задавать Сергею. Дальше, что из проекта Affonin Life уже реализовано? То есть, может быть, что-то уже построено? Во-первых, мы запустили проект в сентябре. Мы привлекли за 1,5 месяца капитал частный на выкуп участка. Сейчас участки выкуплены, размежованы, оформлены, проведен на участок линия электропередач, то есть есть у нас уже заявка на газификацию подана, у нас Мгм. выстроен один дом-шоурум, он поставлен на кадастровый учет, есть почтовый адрес участков. Так, в принципе, это вот все, что есть на сегодняшний день. Мгм. Окей, если брать деньги инвесторов, как удобнее их вам получить, наличными или на расчетный счет ООО? Смотрите, у нас основная сумма идет на расчетный счет ООО. У нас есть особенность, сейчас у нас залоговые участки, которые вот мы привлекли частный капитал, у нас инвесторы в основном, они частники, и они выдавали нам займ наличными.
То есть договоренность была возвратом наличных за эти участки. Если мы берем деньги на ООО, а основная сумма будет все-таки на ООО, на реализацию проекта, снимаем с расчетного счета ООО наличные, чтобы отдать инвесторам, то комиссия будет достигать до 10, а у нас по тарифу, да, это 15%, то есть это нам невыгодно. И получается, нам схему рассмотреть, если возможно, то есть точная сумма по договорам займа, то есть которые у нас все зафиксированы с инвесторами, и вот эту сумму, если возможно, если есть такой вариант, да, то мы будем благодарны, если будет наличными, да, передано или на карту физлица, чтобы ее можно было легко снять. А остальная сумма у нас будет на расчетный счет ООО. Хорошо. За счет чего будет происходить погашение займа и сама выплата процентов? Мы выплачиваем инвестору доход после продажи дома. То есть у нас сейчас первый этап застройки – это 9 домов, мы привлекаем сейчас финансирование на 8, то есть после строительства и продажи дома мы выплачиваем доход инвестору. Окей. Касаемо остальных бенефициаров, где они и почему не захотели поучаствовать на стриме? Так, а вы конкретно про кого говорите? Те, кто представляет этот проект по Афонину. Ну, вообще они сейчас здесь, они в офисе, поэтому они все с нами. То есть, если что, они смогут подключиться и ответить на какие-нибудь наши вопросы? Конечно, они здесь, и поэтому можете задавать вопросы. Супер, хорошо. Опишите, может быть, преимущества именно ваших домов на рынке. Может быть, это их местоположение, архитектура, какая-то внешняя инфраструктура и так далее. Значит, вот на этот вопрос лучше ответит мой партнер Сергей Николаевич. Сергей Николаевич, я могу камеру на тебя направить? Тогда Сергей Николаевич подсядет сейчас рядом, и он ответит полностью. Добрый день. Здравствуйте. Добрый. Да. Я с удовольствием отвечу на все вопросы, но прям для того, чтобы ответить, я думаю, что я постараюсь сейчас сразу, да, рассказать все, и ряд вопросов отпадет. Наша концепция, она немножко особенная для вообще таких коттеджных домов в Нижнем Новгороде. Мы взяли за основу стиль хай-тек. Хай-тек – это что такое? Это прямоугольные дома с отсутствием крыши, то есть плоские кровли. Кровлю мы используем по технологии Технониколь. Это чисто такая сварная конструкция, которая, как говорит сам владелец компании Технониколь, что она практически как бы вечная. Но это обусловлено тем, что у нас просто склоны. И на склонах, чтобы дома соседние не загораживали вид панорамный, мы, в принципе, вот учли, расставили дома таким образом, чтобы все террасы, выходящие, ну, как бы смотрящие вообще, вот террасы на линию горизонта, чтобы здесь вообще не было никаких соседних домов. То есть мы также учли расположение окон, сделали так, чтобы окна соседских домов тоже не смотрели окна в окна. То есть и вот получается, что вот хай-тек подходит как никуда. У нас большие террасы по 27 метров со стеклянным потолком, то есть крыша абсолютно стеклянная, чтобы было больше света. Проработанная концепция именно расположения на площадке. Помимо этого, мы очень так досконально занялись внутренним дизайном, внешним дизайном, проработали практически все до зон барбекю. То есть предложение у нас идет комплексное. Мы можем сделать предложение не только по продаже дома, но также базовая комплектация – это дом, а дополнительная комплектация – это, да, в базовую комплектацию входит еще парковка на 2 машины. То есть, а дополнительная комплектация – это гараж на 2 машины, к гаражу пристроена баня с летней кухней и бассейн. И, в принципе, все это у нас сделано в графике. Ну, в общем-то, вот подготовлены презентации, и нам очень легко как бы общаться и с риэлторами, и с потенциальными клиентами. Дома все светлые, мы внутренне тоже, ну, как бы убранство все это стиль, ну, чисто американский white box, то есть это когда дом под ключ, под тапочки так называемые, у нас световые плинтуса с подсветкой, у нас карнизы световые, у нас в комнате подсветка
от стены до стены через потолок, то есть для того, чтобы на автомате. Мы предусматриваем вообще умный дом, ну, как бы от нашего Яндекса до Алиса, ну, управление полностью и шторами, и чайником, и всем остальным. В базовую комплектацию, в связи с тем, что мы делаем световые плинтуса, нам пришлось озадачиться сделать предустановку в 3 спальнях гардеробные системы и сразу предустановка кухни, потому что плинтуса должны быть сразу как бы по контуру. Ну и, в общем-то, наше предложение на рынке, даже среди всех наших архитекторов и дизайнеров, то есть, ну, как сказать, имеем положительные отклики. Я понял. Супер. Тут коллега из чата задает вопрос. Если до окончания срока займа продажа домов не состоится, как планируется погашение займа? Сергей, конечно, в принципе, ответит, но я сейчас тоже, раз уж я у микрофона, здесь у нас получается так. Наша продажа установлена 13 миллионов, она сделана немножко как бы чуть-чуть по цене, ну, сами представляете, да, дом владения. Цена, я не скажу, что занижена, но имеет определенный, ну, как бы, как правильно, потенциал роста. И надежда на то, что, в принципе, первые дома мы начнем продавать, это будет как визитная карточка, а последующие дома, ну, я думаю, что ценник немножко даже может на 10% вырасти. Хорошо. И еще один коллега интересуется... В рынке простых домов, вот простых категорий, там дом сельский, это, ну, как бы вот приблизительно 100 квадратных метров, двухэтажный дом, причем второй этаж типа мансардный, да, такие полутораэтажный дом. Это вот наша цена. Поэтому, в принципе, мы в первый квартал малоэтажной застройки 9 домов, это мы формируем свою визитную карточку для того, чтобы на 36 домов мы вышли уже как бы полностью подготовленные. Звучит ободряюще. В любом случае, коллега спрашивает, можно ли еще посмотреть какие-то готовые проекты, которые были в вашем исполнении, да, какое их количество, какой срок вообще в целом исполняете эти проекты и где их можно увидеть. Проекты, это имеется в виду предыдущей деятельности? Да. Да, ну, в общем-то, я могу сказать, то есть, ну, как бы сказать, в горизонтах, это давно, но совсем недавно. В 2012 году я был человеком года в Нижегородской области, было застроено непосредственно, как бы с участием, то есть это не мой личный проект, да, но это непосредственно мое участие с развитием проекта, начиная от проектирования. Я стал в Нижнем Новгороде человеком года в малоэтажном строительстве. И, в принципе, все, можно посмотреть 3 коттеджных поселка, это Серебряный Бор 1, Серебряный Бор 2, Медведково и частичку Золотого. То есть это все, что находится в Нижнем Новгороде, на левой стороне Волги, и, ну, территориальная. Вот предыдущая деятельность, она связана с этими коттеджными поселками. Сейчас у нас собственный девелоперский проект, и, в принципе, ну вот, до этого вот лично не было, но мы в основном занимались сначала межеванием земли, потом как бы стройки под заказ. Продавали землю и строили. А сейчас вот мы ушли конкретно в стройку. Вот мы, наверное, так и не услышали, вот мне коллега правильно напомнил, если все-таки дома не продадутся, что в этом случае, какой план действий? Да, я подскажу. Да, слово передаю Сергею. Во-первых, у нас есть уже база клиентов, которая ждет готовых домов. Сейчас на данном этапе у нас около 200 клиентов, которые не готовы строиться, но готовы покупать готовые дома. То есть есть и ипотечные клиенты, и есть, которые за наличку, да, приходят. Но вот они посмотрят, что у нас как бы еще на этапе, да, до полной внутренней отделки еще не доведен дом, вот они ждут, пока у нас дома будут доведены, и потом будут у нас покупать. И поэтому в связи с этим мы привлекаем как раз финансирование, чтобы выстроить готовые дома и чтобы обслужить полностью нашу клиентскую базу. То есть мы будем продавать как с помощью риэлторов, так и с помощью нашей базы клиентов. То есть у нас вопрос не стоит, если не продадутся. Уже как бы люди хотят продать, но их просто нет. И нам нужно дофинансирование, чтобы вот как раз эти дома выстроить. То есть у нас такого опасения нет, потому что у нас есть реальный спрос уже на эти дома. А вот последнее, что сказали, уже люди хотят купить дома, правильно я слышал?
Да, у нас есть договоренности предварительные, когда будет готовый дом, то они готовы купить. Сколько у вас примерно таких договоренностей? Вот, я бы предоставил документы, но вот пока предварительных соглашений не делали, но вот у нас в планах в ближайших это как раз вот предварительные договоренности уже заключать с клиентами, что вот они бронируют вот такой конкретный участок, и это будет очень таким большим подспорьем при привлечении финансирования. А вот вы упомянули, что у вас уже некоторые бронируют. А сколько таких броней, ну, условно, да, есть? Ну, смотрите, у нас сейчас база 200 клиентов, которые уже познакомились с нашими участками, да, познакомились с нашим проектом, которые побывали на нашем участке, которые посмотрели, и из них примерно уже таких горячих клиентов, ну, больше 20. То есть мы уже немножко так выбираем. Ну, то есть, условно, уже на весь пул домов, грубо говоря, клиенты нашлись. Да, у нас как бы вопрос-то вообще в страхах, рисках не стоит. У нас как бы стоит, как бы нас наоборот поджимает время, чтобы мы быстрее построили и быстрее продали. Чем мы быстрее построим качественные дома и продадим, тем быстрее заработаем. Хорошо, тут коллега интересуется, а напомните, сколько у Сергея Тоненкова сейчас закрытых ООО? Сергей Николаевич. Закрыт? Будешь отвечать? Да, ранее закрытых. Да, с удовольствием отвечу. На сегодняшний момент я сейчас не могу сказать, сколько закрытых ООО, именно, ну вот по истории, но такие названия, как кондитерская фабрика «Славянка», торговый дом «Славянка», в принципе, это история такая, которую мы выпускали. Я был владельцем просто этой фабрики, и это было немножко такой, ну, не то что совместный, а проект был запущен вместе с Андреем Куркуновым, то есть это давние-давние времена. Поэтому компания «Смешарик конфеты» вместе с лицензионным договором уехали в Санкт-Петербург, поэтому, ну, как бы организация закрытая. То есть закрытие этих ООО, ну, точнее, ликвидация их не связана с провалом этих проектов? Нет, это, вы что, это конфеты-смешарики, то есть на сегодняшний момент все вот эти вот крошни-уши и все остальные, да, в коробках по всей России, в принципе, продавались. Это вот Андрей, как раз Андрей Куркунов лично как бы помог продать саму идею, да, то есть и вот после этого, ну, как бы вот появился там последующие предприятия, в частности, завод малоэтажного домостроения и все остальное. Хорошо. Давайте дальше тогда пойдем. Кто сейчас является целевым клиентом покупки этих объектов? Ну, у нас есть несколько программ развития, да, по которым мы двигаемся. Во-первых, мы дружим с риэлторами города. У нас в базе риэлторской по городу более 1000 риэлторов, и в планах создать сообщество риэлторов, которые будут о нас все знать, и как минимум каждый риэлтор по нашему проекту пройдет, и в целях, чтобы каждый продал, да, чтобы нам продажу сделал. И это будет легко сделать за счет сообщества. Второй момент. У нас есть в планах, значит, развитие своей клиентской базы, то есть у нас маркетинговый отдел продаж создан, да, и мы очень хорошо привлекаем клиентов с Авито. Значит, вопрос был по целевой аудитории. У нас есть несколько отработанных вариантов по целевой аудитории. Во-первых, это человек, который берет наши дома за наличные, то есть это семья. Это второй вариант, это те семьи, которые уже живут в своем доме, в типовом, да, в кирпичном, которые хотят переехать в дом с дизайнерской отделкой. Третья группа клиентов – это клиент, который покупает дом с ипотекой. Вот. Сергей Николаевич, есть добавить? Ну вот, в принципе, военная ипотека у нас в основном сейчас самый такой распространенный вариант среди наших потенциальных клиентов. Хорошо. А как думаете, на продаже как-нибудь скажется текущая высокая кредитная ставка? Вот именно если не брать льготную ипотеку. Значит, кредитная ставка нас не особо волнует, которая по обычной ипотеке, если я правильно вас понял. Да.
Ну, по обычной ипотеке нас не особо волнует, потому что у нас есть также программа. Мы работаем с риэлторами частными и с агентствами под конкретную программу. Если, например, у риэлтора есть клиент, который продает квартиру, он за наличку просто приходит и берет дом. Например, есть клиент, который хочет переехать в дом с квартиры, он продает и сразу за наличку покупает. То есть это целая программа, которую мы реализуем. Вторая программа, то есть мы получаем аккредитацию после постройки и реализации нескольких домов, и у нас заходят люди по льготной ставке по ипотеке, поэтому вот этот вопрос и эту категорию людей, которые покупают у нас дома за обычную кредитную ставку, да, по ипотеке, мы вообще не рассматриваем в нашей зоне как видимости, да. Я понял. А сможете мне рассказать историю с потреб кооперативом? Ну, во-первых, не потреб кооператив, а производственный кооператив. То есть у нас два юрлица. Первое юрлицо – это ООО, на которое мы привлекаем финансирование, а производственный кооператив – это наш подрядчик, то есть два лица. Один заказчик, другой подрядчик. То есть заказчик будет переправлять деньги исполнителю. Почему мы такую модель приняли вообще в развитии нашей компании? Потому что это, во-первых, идет экономия на налогах, и за счет экономии на налогах у нас повышается заработная плата тот, кто у нас трудится. Потому что на кооператив это, ну, сами понимаете, что это собрание людей, которые хотят заработать. Я сейчас чуть перестрою вопрос. Смотрите, потребительский кооператив – это законная, но достаточно скользкая форма привлечения денежных средств граждан, да, и в истории бизнеса Сергея такая форма была. Вот, хотелось бы узнать, для чего. Значит, во-первых, не потребительский кооператив, а производственный кооператив. Во-вторых, производственный кооператив деньги не будет привлекать. Все дела, которые будут инвесторы вести, они будут дела вести с ООО. ООО – это держатель активов, это заказчик проекта. Производственный кооператив – это исполнитель, это просто строитель. То есть это… Ну, это мы сейчас говорим про текущую версию, а я говорю про прошлое Сергея. Так, а в чем вопрос конкретный? Сергей Николаевич, где отвечать? Да, давайте подождем Сергея. Да, вопрос, наверное... Да. Вопрос коллеги касается малоэтажного строительства кооператив. Он просто проект не состоялся. И здесь, в принципе, мы не привлекали вообще ни рубля. У нас было 6 человек учредителей, мы скидывались деньгами, осваивали новую территорию, но потом просто приняли решение, что мы строить не будем, просто продали участки и все. Поэтому можете посмотреть историю, это открытая история. Хорошо. Так, в целом давайте тогда пойдем дальше по Афонина. Есть ли какой-то метод, да, и вообще в целом, как оценить стоимость участков, то есть с помощью рынка Авито, ЦИАН, или как вы сами в целом оцениваете стоимость залоговых участков? Ну, по району оценка участков у нас примерно от 200 тысяч начинается за сотку. Мы, в принципе, в этом диапазоне примерно и купили участки, а продаем мы участки за 300 тысяч. То есть это вполне нормальная цена по рынку, и покупатель покупает 300 тысяч за сотку. А где-то можно посмотреть цифры именно стоимости этих участков? То есть как понять инвесторам, да, и самим проверить саму стоимость? Ну, во-первых, это наши объявления, которые мы выставляем на Авито, их видят и покупатели конечные, то есть вы можете занести наш адрес, который мы разместили, да, он в открытом доступе, вы просто на Авито заходите и все объявления наши увидите. Хорошо. Если для покупателей будет по итогу реализовано ипотечное кредитование, мы вот о нем ранее говорили, это будет как продажа вторичного жилья или первичного? У нас первичные все, продажа первичного жилья. Вы планируете, насколько я помню, именно большую часть за наличку продавать? Мы рассматриваем обе категории, и наличка, и ипотечные покупатели. Хорошо. Некоторые коллеги видели в чатах о том, что вы сейчас ищете архитекторов, остальной персонал исполнительского плана.
А какая у вас сейчас команда по реализации этого проекта? Кто там сейчас находится, сколько человек? Да, в нашей команде сейчас 8 человек, которые реализуют. И основные у нас работы по контролю – это офисные работники, плюс кто помогает создавать проект. А на работы, которые мы строим шоурум сейчас, на каждый вид работ мы привлекаем подрядчиков профессиональных. Вот Сергей Николаевич упомянул, то, что у нас, значит, кровлю мы крыли с помощью компании Технониколь. Значит, сам дом мы ставили с помощью компании Баска, это в Нижегородской области находится завод. Вот. И вот на каждый этап работ рабочий, то есть у нас это профессиональные бригады. Архитекторы это Архитекторов, Да, вот если вы видели то, что мы конкурс объявили, да, на архитекторов в нашей группе, то это на глэмпинге, то есть нам нужны новые идеи, то есть мы отбираем сейчас конкурс по новым архитекторам. То есть это на какие-то будущие проекты? Да. Хорошо. Давайте касаемо залога. Кто будет залогодателем? Залогодатель сейчас участки находятся в собственности физлица, это я, то есть залогодателем буду я. Хорошо. И были вопросы касаемо склона. Не вызовет ли это проблему и не снизит ли это в дальнейшем цену на продажу этих объектов? Да, я видел стрим, который проводили с Дмитрием Кузиным, там этот вопрос тоже обсуждали, и были вопросы даже от человека, который живет в этой, да, в этом районе, и как бы знает ситуацию. То есть, во-первых, могу сказать то, что это не только не вызовет проблем, это наоборот добавит привлекательности при покупке. То есть у нас дома выстроены каскадным способом, и каждый дом, двухэтажный или одноэтажный, выстроен таким образом, что они все имеют вид на озеро. Если бы они просто стояли в ряд, то они бы просто стояли в окно. А так там шикарный вид, если приедете, посмотрите. То есть они как раз на склоне стоят, и это наоборот преимущество нашего квартала, то что вот таким образом дома стоят. А по поводу того, что вода стекает со склона, ну, во-первых, рядом, если проехать район, там все дома на склоне стоят, и в том числе и у главы администрации. Там особой проблемы нету о стекающих каких-то стоках, а значит этот вопрос решается очень легко. У нас будет ливневка, то есть мы будем продлевать дорогу до всех домов, то есть это также увеличит стоимость участков. И когда дорога будет проведена, там будет уже выстроена ливневка таким образом, что вода вся будет стекать в ливневку, а затем в ручей. Если посмотреть топографию участков, то у нас склон идет не только вниз, но он еще идет в сторону ручья. То есть если у нас со стороны мы сделаем ливневку со стороны стока вод, то у нас вся вода будет стекать вот в сторону ручья. То есть проблема стоков, она решена уже на этапе проектирования. Хорошо. Звучит в целом неплохо. Давайте тогда еще чуть-чуть по залогу поговорим и определим общую в целом стоимость залога. То есть у нас есть 8 участков, правильно я говорю, залоговых? Да. Сколько там соток на всех 8 участках? В среднем мы делили участок по 5 соток, но там плюс-минус там будет в среднем там 0,3, 0,03, там 0,5, вот так вот будет. Получается, ну, в среднем там 40 соток. 40 соток в среднем. Если брать по... Мы ранее обсуждали 300 тысяч, если не ошибаюсь, да, средняя стоимость? Да. Супер. И итого у нас с вами выходит 12 миллионов общая сумма залога. Да. Хорошо. Далее я почитаю еще вопросы от коллег. Буквально секунду. Ага, вот касаемо инвестиций, сбора инвестиций, коллега интересуется, что всего выручка за 8 домов под 13 миллионов 104 миллиона рублей. Итого, сейчас я вам скажу суть вопроса. Ему кажется странным, что как будто бы мы покупаем эти дома, да, с учетом там небольшой скидки за опт. Вот. И зачем тогда вообще в целом их далее строить, продавать и так далее?
Вы как сможете прокомментировать эту ситуацию? Ну, с нашей стороны этот вопрос вообще не кажется странным, потому что мы привлекаем финансирование, чтобы выстроить этот проект, чтобы он был нашей визитной карточкой, чтобы мы дальше развивались. Второй вопрос. Продаем ли мы оптом? Мы привлекаем по себестоимости, чтобы, во-первых, мы построили этот объект по себестоимости, во-вторых, нам на что-то тоже нужно жить, то есть людям зарплату платить. Мы просто так не сможем выстроить, поэтому это все в финмодели заложено, и себестоимость компании, и себестоимость стройки, и поэтому мы рассчитали так, что мы вот так вот, как сказать, попроще, да, на минимум, да, для выживания компании и для обеспечения стройки, чтобы, значит, нам был стимул быстрее продать дома, и вот таким образом мы держим свой баланс. То есть у нас стимул большой, значит, продать и построить дома. Хорошо. Далее вопрос. Какие признаки того, что это не операция по продаже этих домов, допустим, если они будут достроены, на этапе котлована оптом всех со скидкой там, за те же 80 миллионов заемщиков? То, что... Так, понял вопрос. Страх, то, что это будет за ту же цену продано, да? И то, что это останется на таком котловане. Правильно понял вопрос? Да, в целом. Значит, у нас такое мнение как бы не разделяем мы, потому что это только первый этап строительства, который станет, повторюсь, визитной карточкой для будущих наших проектов. У нас, если по-простому говорить, то этот этап, первый этап застройки, то это тренировка наша перед будущими большими проектами. Мы этот проект рассматриваем как проект подскока для более больших и глобальных проектов. У нас, во-первых, я уже сказал, что второй и третий этап это будет 36 и 72 дома, а затем мы выходим, у нас по плану через 3 года выйти на город в Крыму. То есть получается это просто тренировка. Это тренировка перед большими проектами. Получается, сейчас нам нужно по плану, вот по календарному, да, привлечь финансирование, выстроить дома и реализовать их, и затем уже развиваться дальше. Хорошо. В целом у меня, наверное, вопросы закончились. Коллеги, пометьте мне, пожалуйста, если я какие-то вопросы пропустил в чатах. И у кого есть желание, может поднять руку и самостоятельно задать вопрос в микрофон. Сейчас я посмотрю. Слушайте, ну, вопросов в чатах я не вижу, чтобы мне помечали. Коллеги, у меня точно никто не хочет задать еще вопросы? Александр и остальные. Ну, хорошо, тогда вопросов дополнительных нет. Сергей, есть ли у вас то, чем вы можете там под конец еще с нами поделиться? Так, ну, ждем финансирования, будем запускать 8 домов. Чем быстрее сделаем, тем быстрее построим, тем быстрее у нас будет больше счастливых семей в Нижнем Новгороде, которые живут в классных, красивых домах по нашим проектам. А вы готовы к нам вот на момент, когда мы уже, если, допустим, собираем, да, эти деньги, выкидывать там раз в недельку или там раз в 2 недели какой-нибудь материал, да, там может быть по строительству, какие-нибудь, может быть, видеоматериалы коротенькие, как проходит строительство, там, на каком этапе, да, какие-нибудь, ну, такой промо-материальчик. Ну, во-первых, у нас есть сейчас канал для инвесторов, куда мы выкидываем знаковые даты, где мы делимся и с покупателями, и с инвесторами нашей информацией, как мы строим, да, у нас есть фото, видео, отчеты. Сейчас у нас эта работа систематизируется, мы сейчас ищем людей, мы работаем по технологии, по... Так, все, работает, слышно? Да, слышно, у меня, видимо, вот тоже чуть-чуть упал связь. Что-то
Да, прекращалась связь. И мы сейчас ищем людей, чтобы у нас полный был укомплектован, и у нас в планах ежедневные фото- и видеоотчеты. Они у нас внутренние проходят, внутри нашей команды. Самые интересные новости, знаковые, которые, например, этап работ завершен, мы публикуем, и у нас это в планах, каждый этап работ завершенный мы будем публиковать перед инвесторами. То есть это не просто можно, а у нас это обязательные условия. Шикарно, тогда будем ждать от вас чуть больше материалов уже, когда непосредственно сумма соберется. Вот, в целом у меня тогда все, да, не будем больше никого задерживать, раз вопросов нет. Вам большое спасибо, что посетили нас. Было очень приятно послушать, познакомиться. Хорошего Да, дня. спасибо вам. Спасибо вам. Да, всего хорошего.